У 2007 році земельна ділянка була видана під забудову всупереч чинного генерального плану на той момент, який забороняє там будівництво. На той час лише із першого законодавець обмежив виділення. Це чітко визначено законом України про регулювання містобудівної діяльності. На той час такого обмеження не було, тому рішення приймала рада. Його ніхто не оскаржив. Ми сьогодні не можемо роз... говорити про те, що воно було законним чи незаконним. У меня вопрос к проектному институту. Значит, тут уже было сказано, что в седьмом году был землеотвод сделан городским советом. И было заявлено, что можно было и не соблюдать положение генерального плана. Подтвердите, ну как фахивцы, что согласно того закона, который был на тот момент, на 2007 год, который действовал до 2011 года, нормы позволяли Местобудивные нормы позволяли нарушить генеральный план и выделить земельный участок, где не, это не предусматривалось генеральным планом. Вот вы как институт подтвердите, что городской совет имел это право сделать. Нарушение положения генплана. Мы как разработчики получили исходные данные от инвестора, от Украинской Миской рады.